даже у меня. Это же она стала доступна. Остальное там по списку я разберусь, что я буду делать. И это смотрю. Да, сейчас. Так, я вам напишу, дам новых, каких у вас нет. Я при жизни был рослым и стройным, не боялся ни слова, ни були, и в обычные рамки не лез. Но с тех пор, как считаюсь покойным, охромили меня, изогнули пьедесталу, пробив ахиллес. Не стряхнуть мне гранитного мяса и не вытащить из постамента ахиллесову эту пяту. И железные ребра каркаса плотно взяты раствором цемента. Так что, суда ты по хребту, я ж хвалился косою сожженью. Нате смерти, я не знал, что подвергнусь суженью после смерти. Но в обычные рамки я всажен. Нас подбили, а косую неровную сажен распрямили. И с меня, когда взял я, да умер, живо маску посмертную сняли. Расторопные члены семьи, я не знаю, кто их надоумил. Только с гипса вчистую стесали азиатские скулы. Мне такое не снилось, не мнилось. И решил я, что мне не грозило оказаться всех мертвых мертвей. Но поверхность на слепке лоснилась и могильную скукой сквозила из беззубой улыбки моей. Я при жизни не клал, тем кто хищник, в пасти палец. Подойти ко мне с меркой обычной опасались, но по снятии маски посмертной тут же в ванной гробовщик подошел ко мне с меркой деревянной. А потом, по прошествии года, как венец моего исправления, крепко сбитый литой монумент при огромном скоплении народа открывали под бодрое пение, под мое всемогничное хлеб. Тишина надо мной раскололась, из динамиков хлынули звуки, с крыш ударил направленный свет. Мой отчаянием сорванный голос современные средства науки превратили в приятный. Я не имел покрывала. Все там будем. И орав в то же время костра там в уши
людям. Саван сдернули, как я бужен. Нате смерти, неужели такой я вам нужен? После смерти командора шаги злые волки. Я решил, как во время неонном, не пройтись ли по плитам звеня. И шарахнули столбы в проулках, когда вырвал я ногу со стоном. И осыпались камни с меня. Накренился я. Гол, безобразен, но и падая вылез из кожи. Дотянулся железной клюкой, а когда уже грохнулся на земь, из разодранных рупоров все же прохрипел я. Похоже, живой, и потянь меня. Не сногнуло, не сломало, и торчат мои острые скулы из металла. Не сумел я, как было угодно, шито-крыто, а напротив, ушел всенародно из гранита. И вот еще одно такое творение. Адресовано всем нам здесь стоящим, всем людям, которые любили его и продолжают любить. Он для нас, естественно, 25 июля. Я вам пишу, мои корреспонденты, все те, кого ответить я не смог. Рабочие, узбеки и студенты, все, кто писал мне письма. Дай вам Бог, дай Бог вам жизни две. И друга одного, и света в голове, и доброго всего. Найдя стократно вытертые ленты, вы хрип мой разбирали по слогам. Тогда и же мог Бог мои корреспонденты и сил в руках. Да и удачи вам. Вот пишут. Голос мой не одинаковый. То хриплый, то надрывный, то глухой. И просит население бараков: Володька, ты не пой за упокой. Но что ж поделать, если я не звонок, звенят другие, я ж хриплю слова. Обилие некачественных пленок вредит мне даже больше, чем молва. Вот спрашивают, а не попадал ли в пленки? Нет, не воевал. Не воевал ни дня. Спасибо вам, мои корреспонденты, что вы неверно поняли меня. Друзья мои, жаль, что не боевые. От моря, от станка и от сахи. Спасибо вам за присланные злые и даже неудачные стихи. Вот я читаю. Вышел ты из моды, сгинь, сатана, изыди, хриплый бес. Как глупо, что не месяц, а годы тебя превозносили до небес. Еще письмо. Вы ж умерли от водки. Да, правда, умер. Но потом воскрес. А каковы доходы ваши все-таки? За песню «Трешник»? Вы же просто крест. За письма высочайшего пошиба. Идите, мол, на Темзу или на Нил. Спасибо, люди добрые, спасибо, что не жалели ночи и чернил. Да только я уже бывал на Темзе, с собакою на сене восседал, я не грублю. И отвечаю тем же, от писем до конца не дочитал. И ваши похвалы, и комплименты, авансы мне не от футболю я, от ваших строк мои корреспонденты примеет путь и сохнет колея. Сержанты, моряки, интеллигенты, простите, что не каждому ответ. Я ж вам писал, мои корреспонденты, ночами песни, вот уж 10 лет. Извините за перес прошлой гитары после ее. Как засмотрится? Мне нынче как задышится, воздух крут перед грозой, крут довязок. Что споется мне сегодня, что услышится? Птицы вещи поют, да все не сказок. Птица сирен мне радостно скалится, веселит, зазывает из гнезд. А напротив тоскует, печалится, травит душу чудной алканой. Словно семь заветных струн зазвенели в свой черед.
Кто мне птица Гамаюн? Надежду подает в синем небе колокольнями проколотом. Медный колокол, медный колокол, то ли возрадовался, то ли осерчал. Купола в России кроют чистым золотом, чтобы чаще Господь замечал. Я стою, как перед вечною загадкою, перед великою, да сказочной страною, перед солоно, да горько, кисло-сладкою, родниковою, головою ржаною, грязью чавкая, жирной да ржавою. Вязнут лошади по стременам, но влекут меня сонной державою. Что сгорело, опухло, а цена, словно семь заветных лун, на пути моем встает. То мне птица Гамаюн надежду подает, надежду подает. Все, спасибо. Идет и мой черед на свет.
следуют в мину, гонят к краю. Уже при чувстве, как при, надломлю себе хребет и тоже голову сломаю. Мне посочувствуют слегка погибшему издалека. Так ноги сидят века на берегах и наблюдают внимательные взоры, как другие рядом на камнях. Криты и головы ломают, они сочувствуют слегка погибшим им издалека. Сейчас, на сторону, все выше, жарче, веселее. И ход блистали, по притом от рифы хлопа. Но вот судьбое время пересели на коней, а там голов под пули в лоб. И мир ударило во сноб от этого голова. Шальные пули злые, слепые, бестолковые. А мы летели вскачь, они за нами в лед. Раскованные кони и горячие подковы летели в пыль на счастье тем, кто их потом найдет. Увертливый поводья, словно угри, испутанный волосы и мысли на бегу. А ветер дул и расплетал нам худы, и распрямлял извилины в мозгу. Ни бегство от огня, ни страх погони ни при чем. А время подскакало, и фортуна улыбалась, и сабли седоков скрестились солнечным лучом. Седок тает, огонь пегас, пожар померк, потом погас, а скачка разгоралась. Еще не видел свет подобного люра, копыта били дроб, и звонила капель, замешанная на крови, слепая пуля дура. Зрело протрезвело вдруг, и чаще била в цель. И кто кого азарки переплеса, и кто скорее в этой скачке опоздавших нет. А ветер дул с костей, сдувая мясо, и радуя прохладою скелет. Удача впереди, исцеление больным. Впервые скачет время напрямую, не по кругу. Обещанное завтра будет горьким и хмельным. Легко скакать, врага видать, и друга тоже благодать. Судьба летит на лугу. Доверчивый смерть, круг пальца вернули. Замешкалась она, забыв махнуть косой. Уже не догоняли нас и отставали в пули. Удастся ли умыться нам и кровью росой? Все печальнее и глуши, на вылет время ранено, досталось и судьбе, ветра и кони, и тела, и души. Убитых выносили на себе, убитых выносили на себе, убитых выносили на себе. Могилю слегка лесом пролил я, не устал, пока пел за здравие, а умел я петь песни вздорные, как любимые вас очень черные. То плелись, то неслись, то трусили рысой, и болотные слизь, он швырял мне в лицо. Только я проглочу вместе с грязью слюну, что горло скручу и опять затяну очи черные. Как любил я вас, но прикончил я то, что в рот припас. Головой тряхнул, а слетела блажь, и вокруг взглянул, и присвистнул аж лестяной береги. Не пускай стена, кони прядут ушами, назад подают, где просвет, где прогал. Не видать, не рожна, колют иглы меня, до костей достают, коренной ты мой. Выручай же, брат, ты куда родной? Почему назад, дочь, как я, с ветвей, недобром пропал? Присяжной моей волк нырнул под пах, вот же пьяный дурак.
Вот шиналил глаза, вот погибель моя. А бежать не суметь из колоды моей. Утащили туза, до такого туза, из которого смерть я ру волкам. Побери вас прах, а коней гляжу, подгоняет страх. Шевелю кнутом, бью крученые и пою притом. Очи черные, раб, так то подполез, на лихой перепляс. Бубенцы в лесовую играют дуги. Ах, вы кони мои, погублю же я вас. Выносите, друзья, выносите враги от погони той. Всех мерещат, мы на кряж крутой, на дни косяк, в лобья пены. Струи кряжлились, отдышались, открепели, да откашлялись. Не лошадка забитым, что не подвели, поклонился копыта до самой земли. Бросил с бота манатки, повел по воду. Спасибо вас, лошадки, кто целым виду. А сколько кануло, сколько схлынуло. Жизнь кидала меня, не докинула. А может, спел про вас, неумелая, очи черные, скатерть белая. Небо моя обитель, а тот, который во мне сидит, считает, что он истребитель. В этом бою мою юнкер спит, я сделал все, что хотел. А тот, который во мне сидит, изрядно мне надоел. Я в прошлом бою на вылет прошит, меня механик заштопал. А тот, который во мне сидит, опять заставляет штопор. Из бомбардировщика бомба несет смех аэродрому. Окажется, стабилизатор поет мир вашему дому. Вот сзади заходит ко мне мистер Шмидт. Уйду, я устал от ран. А тот, который во мне сидит, я вижу, решил на таран. Что делает он? Вот сейчас будет взрыв, но мне не гореть на земле. Запреты скорости все перекрыв, я выхожу из пике. Я главный, а сзади, ну чтоб я сгорел. Где же он мой ведомый? Вот он задымился, кивнул и запел. Мир вашему дому, и тот, который в моем черепке остался один и валик. Меня в заблуждение он вел, и в пике прямо из мертвой петли. Он рвет на себя и на грузке тройне. Эх, тоже мне летчик раз. Но снова приходится слушаться мне, и это последний раз. Я больше не буду покорным, клянусь, уж лучше гореть на земле. Ну что ж он не видит, как бесится пульс, бензин моя кровь на нуле. Терпение машины бывает предел, и время его истекло. И тот, который во мне сидел, рухнулся лицом в стекло. Убит наконец-то. Лечу на лихе, последние силы жгу. Но что это? Что? Я в глубоком пике и выйти никак не могу. Досадно, что сам я немного успел, но пусть повезет другому. Выходит, я напоследок спел. Мир вашему дому, мир вашему дому. Да не заповедники, вот как он забыл. Жил добыл козел, руки длинные, он с волками жил, не по волчьи выл, плеял песенки, а все козлиные, и по
пощипывал он прав и нагуливал бока, не услыша от него худого слова. Толку было, правда, с него, как с котла молока. Но вреда, однако, тоже никакого. Он жил на выпасе возле озерка, не вторгаясь в чужие владения. Но приметили скромного козлика и избрали козлы отношения. Например, медведь, баламут и путь, обкомит кого-нибудь по медвежьему. Так в раз козла найдут, приведут и бьют по рогам ему и промеж ему. Не противился он серенькой насилию со злом, а сносил побои весело и гордо. Сам медведь сказал: «Ребят, я горжусь козлом». Героическая личность, козья морда. Берегли козла, как наследника. Вышло даже в лесу запрещение с территории.